Я просто офигел, когда увидел, как мастер красит обычную вагонку необычным способом. Сначала он валиком наносит базовый цвет и дает ему высохнуть. Затем покрывает другим цветом. Казалось бы, обычная работа, но самое интересное начинается потом. Мастер берет специальный шпатель с резиновой кромкой и проходится им по вагонке. Этот прием снимает второй слой краски, оставляя базовый цвет видимым на текстуре дерева. В результате получается вагонка с потрясающим двухцветным эффектом. Стильно, дорого и невероятно красиво. А главное, сделать это можно своими руками. Где найти такой шпатель и как правильно выполнить технику, я рассказал в своем авторском дизайн-канале по ссылке в профиле.